Право. Файн, файн, справа. Mm. А ти звідки Сімферополь О, ще не забувся українську Ну так, чуть-чуть осталось уже. А де в школе навчался? Чишо? Чи да, в школі В школі навчался. Як, Як тобі подобається в, в, в росії подобається Подобається. Путін призведе до Успіху? Дуже, дуже гарно, дуже гарно. Дуже гарно. Да. Путін переможе весь світ, да і Росія, як думаєш? Ну, весь, весь світ, мабуть, ні. Але колективно, як то кажуть, Захід то буде вимушений здатися, так, великому, вони Я... не, не полезуть. Ні? Не полезет. ні. Ага. Ну і чим все закінчиться? Тобі Туб заедет. No. демілітаризація. Де а? Та ти що? Да. І що у вас? Да ну. Тобто, Росія захопить Україну і всіх перевчить на свій лад, да? Что ти хочеш сказати? И ты в это веришь, да? Верю. Да? Да, верю. Ох. Ох, ну что я могу сказать? Ну, печально, блин. <laughs> не, в Львов мы не пидем. Не пидем. Не пидете, не? не. То Польша. А, то Польша. Польша, а Польша. что так? -то? то Польша, Польша. Мы им подарим. А куда пидете? До куда пидете? Ну, до Киева. До Киева. Так вы же пошли один раз. Один раз ли пошли, что не так стало? То отвлекающий маневр. А. -а, -а. Да. Многоходовочка, да? Да, многоходовочка. Я так, да. Я так думаю. Чтобы Супер. сковать ваши войска в Киеве. В Киеве, ага. да. А тем, а тем временем, пока уничтожили ваши чтобы вы не подкинули туда в Донецк много войск. Ага. Мы там по-тихому начали долбать ваши э, эти нефтебазы там. Чтобы вы... тяжело вам было с Киева перебрасывать войска. Ага. Они там сковались все и сидят. Ага. А мы пока с Донбассом ага. разбираемся. Да. А доехать и... не могут. А что а а вы так долго разбираетесь? Четвертый месяц, это никак. Ну вы только баррикад настроили, да, хороший, знатный. Так а как вы собираетесь э, свит подкоривать, если вы, блядь, Донбасс взять не можете? А зачем нам свит? Нам свит не надо. Нет. Ну как не надо? Как не, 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 не надо? А зачем У вас же... свит то... Ну, президент ваш говорит, что Новый мировой порядок хочет установить. Вас же всех кормить надо. Зачем вы нам нужны? Так а что? Мировой порядок. Кто ну, собирается новый устанавливать? Ну, нет. Часть Украины это русская земля. Мы ее заберем себе. А Львив, да. Львив, Ивано-Франковск, там, это-то, Терно, Тернопиль. А... Ага. Да, это... Поляки, мы полякам подарим. С барской. Хара. Это, это, руки. Вот. Да. А... Так что вы будете, ну, вы не переживайте, вы будете у Польши. Да ну, ты клубнику что? собирать там, все там. А, а. а помнишь Советский Союз, ну, ну ты. Ну. Памят... Советский Союз. да, да. И что? Чем все закончилось? Чем все закончилось? Развалился Советский Союз. Да. да. Угу. Ну... При том, что, слушай, было, насколько была попутчивая держава, да? И вплыв мало на богатую... Да? А что-то пошло не так. Думаешь, что Америка пошло не развалится? Не так. Америка, думаешь, развалится? Америка. <laughs> Или что? Ну, Или ну... Евросоюз, Евросоюз. Да, да. Ребят, разваливай... слушай, раз... Я думаю, ты сам знаешь, ответ на все питание. Ну, кто, кто развалится в подсумку. Евросоюз. Укра... Просто... Украины не будет, да. Останется от нее маленький, маленький. Три области там. Кому-то надо долги платить за всех. Ну окей, подивимося, подивимося, как оно будет далее. Окей. Okay. Два-три два, месяца. Два-три месяца.